так нежно, чисто и светло, как будто в сене задремал мое прозрачное стекло. Твоя безоблачная даль, и я веду тебя сквозь сон, который так боюсь спугнуть, где покривившийся балкон воспоминанием тянет грудь, где старых улиц кривизна, как бой заржавленных часов, где так нелепа тишина оставленных людьми дворов, и виден только поворот. Что дальше, можно лишь гадать, мое разбитое стекло, твоя встревоженная гладь. Память суетится, зной сраженный ветром, как мираж растаял, не оставив пепла, тени оторвались от домов сутулых, остывают камни раскаленных улиц, и срывает ветер с губ слова прощания, и синеет вечер, слившись синей далью улики старых улочек, как иконы древние, из открытой булочной тянет откровение. И хромают сосны вдоль обочин плавленых, и сгорают весны в расписном беспамятстве. Стынет пьяный воздух, я в угаре сею семена присутствия неба над землею. Ну, сейчас такая одна из моих последних и любимых песен, но это мнение со мной далеко не все разделяют. «Верблюд». Гитару дайте, да? Говорят. Что-то с гитарой. Слабенько. А у нее тут какая-то дырочка, у нее штучка вставляется. А, это я без гитары, что ли, все пел? И так не получается. А вот так вот. Ой, надо же, а. Это я просто это самое, что ли, акапеллу пел? Так нормально вот? Я громко пою. Верблюд, забредший на удачу в какой-то город среди снега, в какой-то гомон среди рыбок, в аквариуме пьющих воду, смиряя взглядом расстояние, жуя жвачку рассмотрения, так грациозно выгнул шею, как белый лебедь перед случкой. Верблюд моих случайных мыслей горбом пробил себе пещеру, пушистый толще льда и снега, и видит сны муки белее,
издав шипение, змеёй свернулся стоэтажный и покатился к горизонту на поиски верблюжьей пищи. Покосившиеся мысли хромают мимо перекрестков, где люди, растопырив спины, хватают небо головами, и звезды сыплются за ворот, и побежденный бродит ворот, прозрев единство в изумлении торчащих из-под шапок лиц. Верблюд, который вверх ногами стоял недавно вниз ногами, а перед этим вбок ногами, имея свежий угол зрения, изрек в одном из положений, прицельно плюнув мимо цели, что мир похож на жопу сфинкса, хвостом прикрывшего улыбку. Спасибо. Да мне самому нравится.